Вдалеке поймал. О, как далеко. Такой беленький. Тоже. Отцепился. Видишь? Кило 490 показывает. Или что-то не то. 1,5 кило, блин. Ну ты что? Что не верите? Да, кило 500. Кило 500. Ну, на вид маленький как будто, а кило 500. На вид маленький как будто, а кило 500 выходит. Да. Еще раз. Да. Вот он. Еще один. Еще один. Еще один. Ох, сошел. Сошел. Попробую еще раз. Там сошел. Там сошел. Еще раз пробую. Там поймал первого. Второй сошел. Крутит, крутит, не пойму. Вот он. Вот, поймал. Уже вечер. Вот, солнце. Поймал. Солнце. Солнце садится уже, поймал. Такого. Такого. Полторушку не буду взвешивать.
место. Большой. Вокруг лодки обогнал. Такой по 2 кило. Ну что? Плескались там. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он. Опа-на. Опа-на. Хорошая. Большой. Вот такой. Уже солнце садится. Такой. Вот. Солнце садится. Солнце. Садится вот солнце. Здесь ее. О, кило 450. Вот такой. Кило 450. Тенцев уже сел. Надо было уезжать и сидеть. Да?
Третий вечер подъехал. Ох, сорвался. Сошел. Что такое? Бьет. Бьет. Это. Вот опять. Вот он. Бьет. У него полно. Такой. Опять. Такой же.
Сошел прям. Летом сразу. Вот он. Какой хороший попался. Такой же стандарт. Сошел. Сошел. Отошел куда-то. Да, отошел. Отошел куда-то там. Подальше стал, что ли? Ну-ка.
Сошел какой. Какой сошел. Торопях. Торопися. Еще раз.
Рыбалка здесь тоже приехала. А вот, машина. Вот качает. Так, собирать. Вот. Вечером поймал 5 штук. Да, 5 штук.